Брати і сестри, я хочу вас всіх привітати, як колись Ісус Христос вітав своїх учнів і Він казав мир вам. І я хочу також сьогодні привітати вас чудовим, чудовим таким привітанням, яким вітаються багато українців. Вони кажуть один одному, слава Ісусу Христу! Чудово! Особливо в цей день, коли ми хочемо, щоб нашому Богу неслась із наших сердець таке поклонення. І вдячність, бо цей день ми присвятили особливої події. Особливої події ми прийняли таке рішення, воно у нас вже давнє, останню неділю вересня ми святкуємо День подяки. Це особливий день. Я хочу прочитати і Слово Божого. Що це за особливий день, як він відбувався, як, чому ми його святкуємо? Чому ми його святкуємо? Хочу прочитати. Слово Боже, яке записано в книгах в Так, Книга в Перезаконі, 26 розділ, я прочитаю з, з першого вірша, прочитаю э, отривок тексту біблійного, звідки прийшло до нас це свято. Слухаємо уважно, будь ласка, робимо більше. Когда ты придешь в землю, которую Господь Бог твой дает тебе в будел и овладеешь ею и поселишься в ней, то возьми начатка всех плодов земли, которые ты получишь от земли твоей, которую Господь Бог твой дает тебе, и положи в корзину, и пойди на то место, которое Господь Бог твой изберет, чтобы пребывало там имя Его. И приди к священнику, который будет в те дни, и скажи ему, «Сегодня исповедую пред Господом Богом Твоим, что я вошел в ту землю, в которую Господь клялся отцам нашим дать. Священник возьмет корзину из руки Твоей, поставит ее пред жертвенником Господа Бога Твоего. Ты же отвечай и скажи пред Господом Богом Твоим. Отец мой был странствующий аромьянин, и вошел в Египет и поселился там с немногими людьми, и произошел там от него народ великий, сильный и многочисленный. Но египтяне худо поступали с нами и притесняли нас, и налагали на нас тяжкие работы, и возбили мы к Господу Богу Отцов наших, и услышал Господь вопль наших, и увидел детствие наши труды наши и угнетения наши, и вывел нас Господь из Египта, сам крепостью своей великой и рукою сильной, и мышцой простертую, великим ужасами, знамениями и чудесами, и привел нас на месте сие и дал нам землю сию, землю, в которой течет молоко и мед. Итак, вот я принес начатки плодов от земли, которую ты, Господи, дал мне, от земли, где течет молоко и мед, и поставь это пред Господом Богом твоим, и поклонись пред Господом Богом твоим, и веселись о всех благах, которые Господь Бог твой дал тебе и дому твоему. Вот такое вот повеление, и оно касалось израильского народа. Я думаю, какое оно хорошее, когда мы, понимая свою, свою слабость, свою, свою такую незащищенность, уязвимость, мы понимаем, что все в нашей жизни, что, что мы имеем, оно от Бога пришло. Вот это понимание того, что все в нашей жизни от Бога, оно нас побуждает быть благодарными нашему Творцу. И этот день мы посвящаем благодарности. А теперь молимся. Отец наш дорогой, во имя Иисуса Христа, я хочу поблагодарить Тебя и исповедать перед всем этим множеством людей, что я был падшим грешником. Вот ты пришел в этот мир для того, чтобы взять мои грехи на себя, и ты спас меня не по делам и заслугам моим. Ты дал мне прощение моих грехов и дал спасение и вечную жизнь. Я славлю Тебя, Господь, потому что понимаю, что это не только мне подарено, Господь. Ты хочешь подарить это каждому человеку, потому что Ты Бог добрый. Ты великий, святой, благословенный Бог, и мы поклоняемся Тебе. Нам есть за что Тебя благодарить, и мы это делаем. Слава Тебе, Господь, за все. Слава Тебе за дыхание, за здоровье, за, за тот покой, который мы имеем. Или, может быть, у нас какие-то есть трудности, и за трудности мы Тебя благодарим мы исповедуем, что Ты наш Бог, и в Твоих руках дыхание нашей жизни. Тебе мы поклоняемся и просим благослови это богослужение. Пусть каждая душа проникнется вот этим желанием прославить Тебя, поклониться Тебе, воздать Тебе достойное такое поклонение. Будь благословен, Господь. И благослови нас сейчас совершить это богослужение. Прославить Тебя, Господь. Мы так этого хотим а Ты пребывай среди нас и касайся наших сердец. Аллилуйя Тебе, Отцу, Сыну и Святому Духу. Аминь.